Как влюбить миллионы людей в автомобиль? В Mazda знали ответ. Он должен быть красивым, дешевым и не ломаться по возможности. И главное, мило моргать. Жаль, что только в первом поколении. Mazda MX-5 или Miata, если вы из Америки. Самый продаваемый родстер. Идеальный баланс веса 50/50. Слабый двигатель, но легкий вес. Авто с миллионом фанатов и хейтеров. У меня Миата. Да ладно, никакая она не спортивная. Miata радовала на треках и загородных трассах, появлялась в Top Gear и была легендой в японских шоу. И в то же время миллионы детей гоняли на ней в НФС и Гран Туризмо. Как это у них получилось? Подпишись, скоро расскажу.